Рассказать миру о народах Севера, их культуре, традициях и обычаях. С этой целью в Якутск приехали польские режиссеры и сценарист Гжегош Пацек, а также продюсер из Санкт-Петербурга Мила Кудряшова. Они представили свои культурные проекты «Мицыха не боится самолетов» и «Динозавры вечной мерзлоты». Наш корреспондент Денис Тишин узнал подробности. История столетней давности глазами современных женщин-венкиек. Польско-российский документальный проект под необычным названием «Мицыха не боится самолетов» посвящен изучению самобытной культуры северных народов польской ученой и антрополога из Оксфорда Марии Чеплицкой в начале 20 века. Ключевую роль в ее исследовании сыграло знакомство с тунгусской Мицыхой, которая стала проводником Чеплицкой в мир, куда еще не ступала нога европейского ученого. Проект мультикультурный, он включает в себя и создание документального проекта, и мастер-классы, воркшопы, участие представительниц ивенкийского этноса на площадках презентации проектов. Это Польша, это Оксфорд, ну и, соответственно, Якутия. На главную роль Мицыхи польский режиссер Гжегош Пацек и продюсер из Петербурга Мила Кудряшова ищут девушку-венкийку от 25 до 40 лет, проживающую в Якутии. Но возраст здесь не главное. Куда важнее желание узнать национальную культуру, язык и владение каким-либо творческим навыком – петь, танцевать, рисовать и знать обряды. Ведь героиня документального фильма будет представлять нашу республику за рубежом. К сожалению, Мицыха уже давно не с нами, и она не написала ничего. Тогда возникла идея, что надо это себе вообразить, и это должны себе вообразить как-то эвенкийские современные женщины. 10 июля в павильоне национальной вещательной компании «Саха», которая выступает партнером проекта, состоялся кастинг на роль Мицыхи. Съемки фильма стартовали сегодня в деревне Харо Сунтарского улуса и продолжатся в эти выходные в Якутске и его пригородах. «Мицыха не боится самолетов» не единственный интересный проект, который планируется реализовать на территории Якутии. «Динозавры вечной мерзлоты» – это попытка заглянуть на миллионы лет назад и узнать больше об огромных существах, живших в арктической зоне республики. Больше всего меня восхищает не только подвиг наших ученых, которые могут, забыв себя, идти вперед, охотиться на динозавров. Якутские дети из деревни Харо, которые в течение 12 лет постоянно ходят в экспедиции без транспорта, без специального обмундирования, чтобы прикоснуться к вечности истории, к экологии родного края. Большую заинтересованность в продвижении якутской культуры за пределами России проявляет Министерство культуры Республики Саха-Якутия, а также музейные учреждения. У нас очень активно работает польская общественная организация «Полония», и регулярно проводятся конференции по изучению наследия этих ученых. Поэтому, конечно, эти проекты нам очень интересны. Я думаю, что они сыграют большое значение в укреплении наших взаимоотношений с Польшей и вообще в реализации такого культурного сотрудничества. Мы очень заинтересованы в том, что все эта традиционная культура была возрождено и было сохранено и изучено. И то, что они сейчас снимают фильм, документальный фильм, но мы очень поддерживаем. Польский режиссер Гжегош Пацек признается, он давно мечтает вернуть эвенкийскому народу старинные артефакты. 2 кукол-идолов, шаманскую одежду и предметы быта, которые сейчас находятся в музеях Оксфорда и Кракова. Если, конечно, сами эвенки проявят к ним интерес. Денис Тишин и Григорий Николаев, Якутск.